Всем привет! Сегодня будем продолжать делать ремонт. К сожалению, кадры с маленькой комнаты, которая находится позади вас, у меня самоуничтожились, поэтому будем снимать эту комнату. Я здесь уже зачистил стены коронкой на болгарку и уже загрунтовал. Сейчас нужно будет забетонный контактить и будем выставлять маяки. План сделать до нового года вместе со стяжкой. Вот получается все зачищено, откосы, все тоже зачистил, добавил тут розеточек. Здесь я повредил кабель, нужно будет еще переделать. Пришлось поднять подрозетники. Главная вот моя ошибка, вот то, которую я допустил, это делать электрику штробой, закладывать провода до штукатурки, до всех работ, потому что я думал, что не придется мне заливать стяжку, а так как у нас зальется стяжка, у нас сразу весь уровень розеток ушел. Но эти я приподнял, потому что это под приставку. Вообще изначально задуманные розетки, они здесь будут не видны. Из-за того, что я перебил кабель, мне нужно его поднять, чтобы его потом здесь соединить коннектором. Чтобы не менять вот целый вот этот вот кабель. Лишние 1000 рублей будет стоить вот 10 метров кабеля гигабитного. А так вот в целом вот настолько у меня все под уровень поднялось. Вот пришлось пересверливать розетки. Где-то еще, вот я еще добавил. Вот так вот. Вот эту комнату вот как раз то, что у меня все кадры исчезли. Здесь уже стяжка. Бардак сюда переехал. Все, откосики. Единственное, что здесь один маячок остался. И вот чуть-чуть вот я не закрыл вот этот момент. А так вот дверцы. Все ровно тут. Красиво, здорово. Даже подрозетнички успел сделать, но там их не видно. Поставил уже. Вот так вот будем сейчас все мазать бетон контактом. Ну вот я и намазал все бетонным контактом. Уже выставил вот по стенке маяки. Сложно было выставить, чтобы оно было и 90 градусов там, и что вот здесь все одинаково было и с этой стороны, и с этой, потому что, чтобы потом все ровный был дверной проем, потому что здесь двери не будет. Наличниками вот так закроем, чтобы они четко встали. Было тяжело поставить, потому что плоскости у нас, я не откалибровывал помещение ровно все стены под 90 градусов, потому что не знаю, как это сделать. И стараюсь плюс-минус друг от друга, чтобы 90 градусов получалось стенки. Вот местами, где вон там, где примыкание будет шкафа, где прям 100% идеально нужно будет. И я там прям вот выводил эти градусы. Здесь дальше сильно так не заморачиваюсь. Сейчас выставлю вот эту стенку. И от нее как раз смогу 90 градусов выставить на эту стенку. Потом маяки. Это подсохнет. И, естественно, от этой стенки тоже 90 градусов. И там уже откалибруюсь, плюс-минус. Вот так вот. Сейчас вот я буду заштукатуриваться. Замешал один мешок на 15 литров воды. Натащил кучу сегодня. Сейчас вот одну стеночку сегодня закидаем.
такой вот у меня промежуточный этап получился. У меня уже стяжка здесь лежит. Отштукатурил, вмазал под розетники на розетке. Вот мне осталось замазать вон там штукатуркой. Вот я уже подоконник отлил. Надо будет закинуть откосы, приклеить подоконник. И по черновой все закончилось. Вот сейчас буду делать откосы и замазывать за батареей. Так, я какое-то время не снимал. Памяти на телефоне уже не осталось, монтировать времени не было. Я вон добил откосы, вклеил подоконник. Вот такая вот. Там за трубами замазал. Уже даже наливной пол в комнате залил. Вот он за всем этим следил. Это я, получается, наливал наливной пол и настир проводил. Вот таким вот по итогу я делал. Тут можно конкретно этим от 1 мм заливать. Потому что сначала я пробовал литоколом. Пойдемте на кухню. Тоже здесь залил. Тоже залил. Я тут доливал части. Где был провал, здесь вот тоже провальчик был. Сейчас кухня ровная. Вот на кухне залито тоже. Тут вот провода не дозамазал. Тут я забыл под посудомойку провод заштробить, но это я сделаю быстренько. Вот получается у меня под варочную плиту, это под духовку. Сразу сделал вот так, потому что у духовки получится снизу розетка. У варочной тоже идет провод, он не через розетку, я его сделаю через гильзы. Это у нас 4 квадрата, по-моему, и 6 квадратов. Также я сделал сюда, туда розетки. Так, с полом. Сначала я делал плитонитом. С плитонитом у меня он не растекался, я делал прям четко по маячкам. И получился ужасно кривой. Потом пытался сделать еще раз, добавив на литр воды больше, но все равно не получилось. Я кухню отшлифовывал 3 раза. Я думал, что наливной пол я победить не смогу, но вот у меня он получился. Осталось вот ту комнату и ту комнату сделать. Все, чуть-чуть подождем, закинул ламинат. Подштукатурить чуть-чуть тут, вот с этой стенкой надо подразобраться. А так вон все четенько. Единственное, вот я вчера подумал, что можно было вот этот угол срезать и сделать закругленным, что я вот рилс видел. Сейчас много народу делает закругленную стенку, и можно было бы сделать закругленный, пространство было бы побольше. Но сейчас мне что-то уже резать это все уже не хочется. С другой стороны угол закрывать чем-то придется, а был бы закругленный. Не знаю, вряд ли я буду делать это, конечно. Времени уже не так много осталось на ремонт. Уже пора заканчивать. Ну, в общем, вот. Потом буду класть ламинат. А уже потом в процессе буду там красить, шпаклевать, обои клеить.
Просто пыль надоела, уже хочется нормально пожить, хоть как-то, потому что это можно вечно сделать. А ламинат уже положишь, и будет комфортно. Ну, дальше я буду заливать наливной пол. Я поснимаю, я сейчас как раз выложу это видео и освобожу память для следующего. Вот такая получается комната у нас. Это я сначала одним куском залил, вот это вот вторым залил. И осталась вот тут такая пустота. Я ее сегодня долил. И вот пустоты, там, провалы, там получается 2 миллиметра почти было под провилом. Он я подзалил. Очень хорошо себя ведет этот юнис. Правда, им написано, что нельзя доливать сверху вторым слоем, если не прождал там 10 суток. Я он залился нормально. Просто мне 10 дней ждать, чтобы залить еще кусочек, потом еще 10 дней ждать, чтобы ламинат класть. Но это через месяц из-за вот этого кусочка, черт с ним, вообще просто так залилось все. Ну, такие вот места у меня там где-то так осталось, но тут по высоте, может, чуть-чуть жидким самым залью, и вот здесь вот как раз вот впадина залилась, и все это в целом. Таких мест много, но не так много, как залить целую комнату. Так что вот. Прораб проверяет все по снипам, все четко. Да, все, вот он даже говорит, что все проверил. До следующего включения. Всем пока.